ну я хотела прочитать, кстати, «Окно в Париж», которое девочки сегодня спели замечательно, но не полностью. Сейчас оно немножко по-другому звучит. Знаю я, ты сейчас не спишь, смотришь так же, как я в окно. Помнишь, думали про Париж? Знаешь, думаю все равно. Время быстро летит, поверь. Может быть, через 10 лет ты мне так же откроешь дверь. Я все так же скажу привет. И пойдем мы с тобой гулять на Неву или стену, слышь? Я с тобой говорю опять. За окном еще ждет Париж. За окном шелестит листва, за окном настает рассвет. Мы не правы, любовь права. Но я все же скажу привет.